Авиабаза Марбея. Висковая частина 6995. Підрозділ Вовки. Новинка за наших побратимів. Будь ласка, дядько! Так, на... Я только а... тільки завдання пролетів, ти бачиш? Бачу. Пока ты за вданием был, на наших наводят наклеп. Что а видуается? Что на, на побратимы? На наших святых, святых хлопцев начинают. Дядько, просто ты песню включай. Ну ты заколебал, ты выходил, ты пиваешь, что нет? Что то видуается? Это невозможно. Это, мабуть, маска. Мама Мия. Он прикалывай. Загляну. Да. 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 Но ему зараз можно, ладно. <laughs> типа это не он. Санивин. Да. Так, слушай. Значит, такая зрада, такое все, такая неправда, русскими распространяется. Что там на побратимчике? Преподавателя Львовского университета Ивана Франка. То да, ты что, уже за да. Західну взялась? Нашли под Киевом, с проломанной головой. После того, как под его? Киевом? Да. После ага. того, как его забрали сотрудники ТЦК. С травмой головы? Да, да. Он старший лаборант кафедры ядерной физики в университете Франка. Блять, а физики ж не нужны. Но, Но голова для... физику уж для... для разработки вот этих шейфов, которые американцам будут Слушай, я знаю. Он, мабуть, что-то такое разработал, что пришлось. Нет, слушай. Короче, о... О... пострадавший Степан Билл старший так. лаборант кафедры ядерной физики и в университете. Так. Его в 9.00, там он когда куда-то шел на работу, остановили ТЦКшники, быстро его доставили в ТЦК, он моментально, ну у нас же сейчас быстро все делается, у нас в смарт смартфоне Краина, Украина в смартфоне. Да, и поэтому, ТЦК смартфоне. Да, он быстро все прошел, буквально за 20 минут, увидели, что он годен, так. его туда под Киев отправили, он оттуда, ну уже в часть, он оттуда как-то съебался, Светлял, да, его нашли отпизженным на дороге. С травмой головы. Да. Ну mm. и что плохого? Подожди, смотри. Он, вот ты, вслушайся, кто он? Старший лаборант кафедры ядерной физики. У нас ядерка есть? Ну, разрабатывают зараз. Какое разрабатывают? Нам сказали, ядерку нам не дадут. То есть ядерки нету. Нахуй да. нам этот ядер физичек. Если у нас нет Тогда же сказал, мы ну, разработаем. Можем за две недели сработать и снова. Ему сказали, не надо, не заводись. Ага. Да. Фантазии свои пока убери. Ну, тоже физики не потребни. Не конечно, поэтому все правильно. Его споймали, отвезли, и быстро он все прошел. Его какой-то друг говорил, что он не может заниматься военным делом. Так. Да, потому что он ранее проходил какую-то альтернативную службу из своих религиозных убеждений, запрещающих ему брать оружие в руки. И имел соответствующие документы на это. Слухай. Но а. ну вот а она вещь, нам взагалі, это понятно, косит. Одна вещь, а нам взагалі, эти ядерщики, физики. А? Я ж тебе смотри, во-первых. Вот смотри. По вы пос... не будете штурмовики. меня. По всей Во-первых, ядерщиков, физиков у нас нету, потому что этой индустрии нет, он занимает место. Только зря им платят деньги. О. это раз. Так, Второе, слушайся. Так. Что он из-за религиозных убеждений, он не в ту, ну, верил не тому, кому надо. Не Потому что, наш, апостола, ну, конечно, нас говорит, что сейчас нормально на фронте воевать с винтовкой сидеть. Правильно. Тихи это, 13 Это что значит, когда вот он не вера у человека? Не еретика, а кто он там? Ну, я антихрист. Ну, какая-то не та вера, короче. Как... И, наверить. И наверить. Так. Верил во что-то хорошее, типа он думал, что оружие брать нельзя. Наш всевышний Володя, на которого все молятся, сказал, что нет, это все по-другому. Все по древнобратному Поменяй же веру, а поменяй, поставь же нормальный этот самый. Халилуя. Халилуя нашего Володю, возьми да, винтовку, да. иди на фронт. И пришел. Да. Эти наши святые сразу люди с ТЦК, с Львовского. Выконуют наказы. Выконуют наказы апостола. и сделали свое этот самый. Обращение к людям. Они заявили, что никаких противоправных действий в отношении этого преподавателя университета не было совершенно никаких. Я им верю. Ну, а То я думаешь, так. не верю. Мужчина говорит, я ни на каком учете должен. нигде не стоял. То из ТЦК. И, и, соответственно, не обновлял военно-учетные данные. Ты, свои. Смотри, ну, что творит. Прохождение ВВК был признан годным. За оно. Никаких медицинских документов или документов на отсрочку не представил. За ну, а он же, на работу идет, он же все же идут со своими пакетами документов. Да, конечно. Полностью. Все они носят из дому. Ну, все с чемоданом, все, все справки, болезни, хуезни, все ж, как бы правильно? Халилуя. Поменяй а веру срочно. Подарю. И на. не будет голова проломана. О, Осень, давай снимай. Да. Володенька. Свят, свят, свят. Короче, здоровьичка тебе. От ЭЦКшника, конечно. Крутить всех. Особенно этих Далее. ядерщиков, физиков. Да, ну Все, кому что... они потребны? Ну, Я от прошу. Только элиту никого не вздумать. Эти да, люди потребны, чипа, потому что мы скоро начнем вместе с американцами зарабатывать гроши. То и так. А вот эту лохню всю, давайте туда. Всех туда. Да. До перемоги.